зрители моего канала. Сегодня я хочу с вами пообщаться. Видео это, конечно, будет для людей моего возраста, это где-то 65 и выше. Те, которые видели в жизни много чего, могут анализировать, делать хорошие выводы. А не для тех, кто порой ради лайков или престижа в ютубе обливают фекалиями, а всего-то навсего только лишь способности одну лису да одну куницу поймать. Поэтому сейчас я буду за кадром и буду рассказывать свои взгляды жизненные. Кому-то это понравится, кому-то это нет. Но по сути дела это будут мысли вслух под скрип снега. Так, уральская природа, вот она сегодня так в своей красоте. Уже сосняк, который держит кухту на своих лапах. Все это довольно-таки впечатляет. Но мне в моем возрасте вот это безмолвие напоминает детство. Детство, где вот этих сосен не было, где было поле. И земля здесь глина с камнями. А нас, детей, просто сгоняли сюда. Вот надо было подняться в гору 4 километра. А здесь нужно было работать, убирать вот эти камни с поля в тракторную тележку. И представляете, для кого-то это было роковым действием в жизни. Никто не взвешивал эти камни, а комсомольцы, которые поддакивали, поднекивали, заставляли как можно быстрее, как можно больше. И вот эта вот отчетность, вот это вот больше, она побуждала и детей вот работать в экстремальных условиях. Ну и что в конечном итоге получилось? Кто-то из моих ровесников не стал отцом, кто-то не стал матерью. Для кого-то это отразилось болезнью, потому что поле это на 7 ветрах. И, допустим, вспотевший ребенок, ну, сами понимаете, о чем я речь веду. И никто не ответил за это. Вот это было в прошлом. Я думаю, что те, кто сейчас проанализирует, мало чем отличаются. Раньше была одна партия, то и теперь малоизвестная партия со 120% при голосовании. Вот такие грустные мысли иногда навевает вот в это безмолвие леса. Оно как-то вот напоминает. Может быть, я побеспокоил прах тех, кто ушел из жизни. Вот данный лес мой ровесник. Это горелое место, и никто этот лес не садил, он самосев. А мы ребятами жгли пни, плавили алюминий на этой поленине, потом собирали ягоды, землянику, потом пошли грибы, рыжики, и люди просто с копищем приходили сюда, собирали их с восторгом. Вот так вот. Но я считаю, что он еще не готов для валки. Хотя вот считайте 66 лет. И ему бы еще надо расти. Вот такая наша природа уральская. Мои родные места. А мы с вами идем, продолжаем идти по путику. И за свои годы
иногда за это время разные мысли идут в голову. О хороших людях всегда вспоминаешь с восторгом. И не очень, конечно, которые были, но тоже их вспоминаешь, потому что они тебе дали какой-то импульс, чтобы не делать так, как они делают. А если в 70-е годы вспомнить, когда у нас во власти были дутые стахановцы, доярки, шахтеры, что можно было ожидать, какие решения от такой категории лиц? Ну вот одним из решений я вспоминаю, это на Урале, где снежный покров больше метра, заставляли делать снегозадержание. Разумно ли это? Потому как там, где проходило снегозадержание, это все вымерзало. И сегодня какие-то без меры детские решения с переводом стрелок вперед, назад. Но никакой экономической выкладки не было под этим решением. Никто абсолютно. Если было бы оно бы правильно, оно бы прижилось, я так думаю. А так вот очень много ошибок. И это вот на таком, на большом уровне. И даже вот сейчас, вспоминая о том, что кто во власть попадает и кого власть привечает. Вы знаете, вот судя по нашей местности, оказывается, чиновники попадают отнюдь не с культурой, потому что это выходцы из лесных поселков, где все услуги на улице, культура далеко не на высшем уровне. Почему я так говорю? Были публичные слушания, я участвовал. Так вот, мне не дали задать вопросов от жителей своего села в адрес чиновников. Эти чиновники меня просто забили, заглушили своими репликами, своими, как говорят, брызгами изо рта. Ну, что можно ожидать от таких вот горе-чиновников? Я так считаю, горе-чиновников. Но ведь они у власти, они принимают решения. Не я, а они. И вот порой, когда вам дают бюллетень для голосования и указывают пальцем, за кого проголосовать, подумайте, ведь вы решаете судьбу не только себя, но и своих детей, которым жить и развивать экономику нашего государства. Вот таким вот образом. А мы с вами пройдем дальше, где по путику. А вот представьте себе вот эта красота леса, зимнего леса на фоне неба. И все это пойдет на свалку. Вы спросите, почему? Но ведь для того, чтобы получить туалетную бумагу, нужно за 1000 километров вот этот лес привезти на бумажный комбинат, там переработать, потом развести по торговым точкам, и потом уже он поступит к вам. Вы его используете, а государство говорит: а давай мы у тебя эту туалетную бумагу использованную увезем в одно место. Разумно ли это? Я никого ни к чему не призываю. Просто я
хотел бы, чтобы вы задумались порой о своих действиях роковых в виде бюллетеней. За кого вы отдаете свой голос? За спортсменов, за артистов, которые принимают вот такие необдуманные решения. Дорожите той красотой, которая дана природой. Восторгайтесь ей и берегите. Берегите себя и своих близких. Село в дымке. Сегодня у нас минус 30 было. Утром сейчас, конечно, потеплее. Но вот видно, дымка, конечно, не от газа, а от березовых еловых дров, потому что нас окружает вот такой массив. Конечно, не особенно хорошо видно сейчас, но тем не менее.